Всем доброго времени суток. Рада вас приветствовать на моем канале «Разговоры по душам». Благодарю вас за поддержку, за помощь. Такой старенький раскладик сделаем. Простенький, небольшой. Посмотрим, что в вашу жизнь стучит, что кричит уже на пороге, что у вас дверь откроет и что вам сердце успокоит. Стучит. Мужчина к вам стучит, кричит. Дверь откроет, сердце успокоит. Наверное, победитель в каком-то соперничестве. Стучит вам на пороге мужчина. Кричит, ну, сейчас посмотрим. Скорее всего, это уже окончание каких-то трудностей. Завершится пусть каких-то трудностей у вас. Вы пересмотрите, вы должны будете пересмотреть ваши отношения и к финансам, и к вашим обязанностям. Тут как проверочка по дьяволу. Но вы выйдете победителем. Вы будете довольны. Вы должны будете пройти эту проверочку. Для кого-то это проверка на отношения. Здесь будет. Для кого-то это вот тут даже проверочка на жадность. Тут будет такой нюанс. Знаете, вы будете будет трудная ситуация, и что-то будет с деньгами. Или же кто-то вас попросит, надо будет одолжить. И ваши, ну тут, как знаете, проверка на вшивость, хочу сказать, будет. Вот вам нужно будет решиться. Ну, тут вы выйдете победителем. Стучит в вашу жизнь мужчина. Ой, прям вообще очень стучит. Очень хочет с вами увидеться. Между прочим, вот сейчас взяла, вытащила карту. Захотелось нам мужчина. Он очень нетерпелив, очень хочет с вами, очень по вам соскучился. И прям эмоциями, с любовью, знаете, вот очень хочет вас увидеть. Дверь открывает ваша императрица. Или же это к вам в гости, там мама, может быть, приедет, кто-то из старших дверь откроет. Или же вы поменяете себя, вы начнете себя ценить, любить, вы станете на ноги. Это вот уже дверь открывает, да, вы станете сильнее. Ой, вы вообще будете довольны собой. Это вот в самое стучит, кричит, дверь открывает, это вот уже на пороге. Это уже на пороге. Прям, вот знаете, какая-то трансформация. Вот сейчас какое-то у вас будет испытание, которое вот, или длится испытание, которое вот уже на исходе, вы должны его пройти. Испытание по дьяволу какое-то, с подвохом. Это благодаря этому испытанию вы поймете свою ценность, вы себя по-другому начнете воспринимать. Ценность себя как человека, как женщину для кого-то, ну, мужчина на себя, конечно. Вы станете сильнее, вы обуздаете и эмоции, все по силе. Это вот, знаете, ваши слабости, вы все обуздаете. И вас ждет успех. А сердце успокоит, жезловая пятерка. Что за спор у вас будет? То ли какой-то конфликт с мужчиной уйдет. Знаете, как обнуление будет. Какой-то, может быть, давний спор, где вы отставили свои права. Что-то это касаемо какого-то мужчины. Мужчина мечей. Такой мужчина, скажем так, по характеру суровый, не очень эмоциональный, жестковатый такой. Вот и вы успокойтесь тем, что эта ситуация неприятная, где вам приходилось защищаться, бороться, защищаться, она обнулится. Ой, вы вообще будете довольны. Обнулится, и все поменяется в лучшую сторону. Вы прям будете очень довольны результатом, что вот это все уйдет и поменяется, все обнулится. Знаете, как с чистого листа что-то начнется. И вы прям будете счастливы, довольны. И то ли к вам
помощь придет от мужчины, и тут денежная, и финансовая для кого-то, и сердце успокоится вообще вашим счастьем, семейным благополучием. Вот такой, ребят, небольшой расклад. Ну, тут трудности, конечно, небольшие у вас будут, но вы с ними, я смотрю, справитесь прекрасно, замечательно. Вы станете себя ценить, уважать, любить. Вы как будто сами для себя, сами на пьедестал воздвигнете, поставите. Вы прям станете намного сильнее, мощнее. И благодаря этому вы справитесь со всеми трудностями. И вот обнулится все, что было раньше, какие-то дрязги, препятствия. Вот какой-то спор, конфликт у вас с каким-то мужчиной, он уйдет. Он вот обнулится. И вообще вы будете счастливы, довольны, все прекрасно будет, сердце успокоится, семейным счастьем, благополучием, всем замечательным. Всем хорошего настроения, всем до новых встреч, всем пока-пока.